женщина лучше всего вмещается в слово милосердие. Есть и другие слова. Сестра, жена, друг. И самая высокая мать. Женщина дает жизнь. Женщина обрекает жизнь. Женщина и жизнь синонимы. Сотни тысяч матерей проводжали своих сыней на фронт. И шли поэты, талановита молодь, вчерашние школяри и школярки. Но не всем удалось вернуться до родной страшной войне 20 века женщине пришлось стать солдатом. Она убивала врага, обрушивалась с единственной жестокостью на ее землю, на ее дом, на ее детей. восторгом нас, девчонок, встречали. Нас гнал домой хрипший военком. Так было в сорок А не и прочие регалии потом. Я ушла из детства в грязную тепушку, в эшелон пехоты, в санитарный взвод. Дальние разрывы слушал и не слушал ко всему привыкший 41 первый взводник. Я только раз видала рукопашную, раз на и тысячи восьмой. Кто говорит, что на войне не страшно, тот ничего не знает о войне. Качаются рожки, качаются рожки жадные, шагают по ней полисы, шагаем и мы, девчата, похожие на парней. Нет, это для не все юность моя во мне, по войне девчата, похожие на парней. Раньше тебя будет девчонка. Війна нагадує про себе тисячами оболіських і братських могил. Вони святиня нашої пам'яті. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо.